Всем привет! Сегодня у нас встреча у камина онлайн. Каждый будет вещать из своего дома, не из офиса. И я жду Лену, чтобы она присоединилась ко мне, и мы начнем. Сегодня очень интересная тема. Да, Лен, вижу. Отличненько. Сейчас добавляю. Сейчас. Добавляйся. Сегодня у нас две очень интересные темы. Одна из них по продукции, как обычно, вторая по wellness, продуктовой части. И я... Вот, отлично, супер. Привет. Онлайним сегодня. Да, сегодня, да, у нас онлайн. Итак, Лен, я уже сказала, что у нас сегодня две интересные темы. Одна из них это продуктовая, и будем разговаривать о солнце, да, о том, как оно на нас влияет и что мы можем сделать для того, чтобы это влияние сделать максимально полезно. Потому что, ну, как известно, все с нетерпением ждут весну, чтобы почувствовать на себе первые лучи весеннего теплого солнца, и, как правило, это поднимает очень настроение. Солнце на нас благотворно влияет, день увеличивается, витамин D вырабатывается, конечно же. И люди, одновременно с этим люди, которые склонны к пигментации, да, у них появляются веснушки, весенние такие, да, признаки, но не только. Кожа также начинает получать порцию солнца, и появляется пигментация. Некоторые люди от этого страдают. И компания, зная все вот эти влияния солнца, она, конечно же, заботится о нас, о наших клиентах и добавляет в средства солнцезащитный фактор. И мы сегодня поговорим об этом поподробнее и поговорим о новой линеечке. Называется она Sun 360. Прям отдельный листочек такой, да, в компании вложила, чтобы акцентировать внимание на этой линейке. Я себе заказываю. Обязательно. Я тоже обязательно закажу. Я могу сказать с стопроцентной уверенностью, что наша линейка работает. В прошлом году я была в Крыму на косе, то есть я не жила где-то в отеле, да, я жила в палатке, и практически, ну, все время, пока... В открытом воздухе. Время на открытом воздухе. Да, все время на открытом воздухе, либо там под тентом, да, то есть все время, пока солнце, вот оно там проходит свой круг, я получала его порцию, и я брала с собой наши средства SPF 50 и SPF 30. Когда я приехала, спрашивают: ты где была? Да слушай, ну что ты совсем не загорела? У меня не было цели загореть, у меня была цель защититься от солнца и не приехать с ожогами оттуда, да, чтобы не страдать целую неделю, что, ах, как же так? Да. А еще я могу сказать, что мы с тобой проверили это средство в Португалии на отдыхе. Мы брали с ребенком его с собой на Кипр, мы брали его в Испанию, да, то есть везде, где мы ездим отдыхать, мы всегда берем солнцезащитные средства именно компании Oriflame. И не только потому, что, как бы, да, мы с этой компанией сотрудничаем, а потому что это реально средства, проверенные уже на практике. У меня есть подруга, директор турагентства, и она достаточно много путешествует, у них вот эти рекламники, их туры, они ездят, смотрят отели, да. И она говорит: Лен, мы брали другие, там покупали вот на месте, и дорогие в том числе, там какие-то итальянские бренды брали, но она заказывает их у меня, потому что Oriflame круче, да, круче по качеству, по свойствам, по безопасности для нашей кожи. И я думаю, что мы после эфира найдем с тобой ролик, который выкладывали как-то в чаты, да, как солнце влияет на пигментацию кожи. Помнишь, ролик такой классный был, видео? Выложим, чтобы вы посмотрели, для чего эти средства нужны, для чего они важны.
Но, собственно, для чего они важны, давайте немножечко об этом скажем, конечно же, потому что солнечные лучи, они воздействуют на нашу кожу не самым лучшим образом. Есть два вида лучей. Есть лучи А и есть лучи Б. И если одни лучи не проникают глубоко, но мы сразу чувствуем их воздействие, это покраснение кожи, кожа начинает нагреваться, и получается такой, да, вот этот микроожог. Другие лучи, мы не так сильно чувствуем их воздействие, но очень ощущает их наша кожа, потому что именно они проникают глубоко и воздействуют на клетки кожи, вызывая фотостарение. И также, соответственно, уже давно известно, что солнечные лучи все же вот вызывают, да, вот такие вот воздействия на наши клеточки, может способствовать развитию рака кожи. Поэтому, ну, это не шутки, да, и вот те люди, которые приезжают угольками с юга, ну, ребята, это не то, что не модно, да, это просто-напросто вредно для нас. Поэтому нужно все-таки о себе заботиться, и недаром об этом компания нам каждый раз напоминает и выпускает свою потрясающую линейку. На самом деле, то, как вы будете выглядеть через год, через 2, через 5, да, это результат тех действий, которые вы делаете сегодня. Просто не все люди об этом задумываются. Да. Будущее рано или поздно наступит. Весь вопрос, каким будет это будущее. Да. Сейчас, я думаю, в умах очень многих людей этот вопрос стоит, да? Каким будет будущее? Каким будет будущее, но мы будем верить, что будущее будет на нашей стороне. И мы будем делать, что мы можем, да, для того, чтобы заботиться о своем здоровье, о своем внешнем виде, о своей красоте. Это важно. Давно уже, да, мы говорим, не мы, а в принципе, да, общество говорит о том, что сейчас выиграет не самый умный, а самый мобильный, то есть те люди, которые адаптируются под новые условия, которые сейчас начинают менять свое мышление с незакостенелым мозгом. Поэтому очень важно, конечно же, развиваться в разных направлениях. Быть открытым к информации. Да, быть открытым, да, информации. Поэтому, ну, все будет однозначно. Что? Вперед, давай разбираться. Да. Как нам правильно подобрать эти средства, кому что подходит, как их наносить. Да. А то очень много цифр, и многие люди открывают каталог и смотрят, ой, тут 30, 50, 15, как это понять? Ну, на самом деле все не так сложно. Есть разные типы кожи, в каком плане, да, то есть есть люди совсем светлокожие, у которых практически не вырабатывается вот этот меланин, соответственно, который дает нам загар. Такие люди очень быстро обгорают. Как правило, это светлорусые, такие с холодным оттенком кожи, у них светлые глаза, светлые волосы, и кожа буквально сразу начинает краснеть на солнце. Таким людям однозначно нужно брать SPF 50, SPF 50+, чтобы какое-то время находиться на солнце. Причем это не обязательно брать только тогда, когда мы едем куда-то там, ну, непосредственно, да, на какой-то курорт, а даже в черте города очень легко даже обгореть по пути там, да, вот сейчас, например, ну, транспорта у нас мало в городе, да, и вот я, например, хожу, ну, если мне придется там пойти в офис, да, я пойду пешком, скорее всего, это будет быстрее. Вот, соответственно, по пути где-то там, да, на прогулке очень легко получить загар и даже обгореть. Это вот что касается прям... Ветерок обдувает, и мы не замечаем, да, воздействие солнечных лучей. Мы натягиваться, начинаем оголять руки, когда солнце светит, нам хочется получить эту порцию, при этом ветер нам в лицо, и вот мы приходим вечером домой с красным лицом, с загорелыми щеками, загорелым носом, с обгоревшими ушами. Сейчас тоже поговорим немножко об этом, да, куда наносить солнцезащитные средства. То есть даже находясь в черте города или выезжая на дачный участок куда-то в деревне, тоже нужно пользоваться солнцезащитными средствами. А дальше, вот я сказала, да, самые такие вот прям, которые легко обгорают. Дальше тип людей, которые, ну, не так быстро обгорают, получают порцию загара, но все равно их кожа краснеет.
Как правило, это большинство людей в нашей средней полосе, и я, и Лена, мы относимся к этому типу. Это тоже люди светло-русые, там темно-русые, с светлыми глазами, да, вот. И третий тип, это уже такие смуглая кожа, такая оливковая, которые ну, практически не обгорают, они сразу становятся смуглыми, и им, конечно, повезло в этом смысле. Но Я знаю, вот еще очень здорово, я, может быть, опережаю события, но для меня, например, при выборе солнцезащитных средств такой показатель, какой цвет, оттенок приобретает кожа при первом-втором загаре, да? Вот у меня кожа светлая, и у меня она становится такой розоватой. То есть она, я никогда не бываю шоколадной прям, да, никогда да, не бываю. То есть она сначала розоватая, потом становится такой более золотистый оттенок кожи. Привет, Людмила Николаевна. Вот, если, соответственно, у человека первый загар ложится уже как золотистый, да, то он меньше обгорает, ему нужен меньший фактор защиты, да, и он ну, вот дольше я об может этом и пребывать. говорю, да, то есть мы сначала краснеем все равно, да, то есть мы получаем вот эту красноту, и потом уже ложится загар. А те люди со смуглой кожей, у них нет этой красноты, у них кожа сразу ну, начинает загорать, однако это не означает, что кожа не получает порцию вот этих солнечных лучей, то есть все равно, да, даже со смуглой кожей нужно обязательно пользоваться солнцезащитными средствами, только фактор может быть их ниже. Соответственно, если, ну, например, со светлой кожей человек может взять SPF 30, например, для недолгого пребывания, или SPF 50 для долгого пребывания, то человек со смуглой кожей там достаточно SPF 30, например. Ну, если, опять же, недолго. Если, почему, да, вот на что влияет фактор? Фактор защиты у нас показывает, как долго мы можем находиться под солнцем, и смотря под каким солнцем. Если мы, например, где-то солнце в зените мы гуляем, да, в полдень, то здесь однозначно SPF 50. И вообще, да, рекомендуется в это время, ну, на солнце не выходить и закрывать все части тела, там шляпу, длинные рукава, длинные там юбки или брюки, и загорать за 3 часа до полудня и после 3 часов после полудня. Тогда... Когда активное солнце уйдет. Активность солнца, когда снижается, да, когда лучи становятся не вертикальными, а более такими пологими. Да. Вот об этом, да, говорю, да, то есть у нас есть шанс, то есть солнечные лучи, они, проходя через атмосферу, они преломляются, да, соответственно, меньше шансов получить вот этот вот ожог. Вот, поэтому, что я хотела сказать, как выбирать солнцезащитные средства? В арсенале должны быть все средства с разным фактором защиты. SPF 50, SPF 30 и там SPF 20, SPF 15, если ну, мы прогуливаемся где-то не в полдень, да, и у нас уже есть какая-то уже защита от солнца выработалась. Даже... Мне очень понравилось, что в каталоге есть табличка, которая нам может помочь с выбором, да? Очень удобно. Очень удобно. То есть компания задумывается не только о том, чтобы нам эти средства предоставить, да, но и о том, чтобы нам было проще разобраться, как ими правильно пользоваться. Была еще такая табличка, не в этом каталоге, а в прошлом году, когда появилась серия к лету, мне очень понравилось вот этот фактор, что он показывает, сколько минут можно находиться на солнце. То есть нужно, например, написано на тюбике SPF 30, значит мы 30 умножаем там на 10, соответственно это 300 минут, да, 300, ой, нет, даже 300, 5 часов. Вот надо вспомнить, что я не запомнила и не записала. Ну ладно, тогда забыли про это, потому что боюсь, что сейчас дам неправильную информацию вам. Обычно рекомендуют каждые 2 часа солнцезащитное средство обновлять, и если вы активно посещаете водоем, то есть купаетесь, даже если оно водостойкое, все равно желательно потом уйти куда-то в тень, да, и обновить. И наносить, я слышала, лучше заранее, да, Тань? Да, наносим однозначно минимум за полчаса до выхода и даем средство впитаться. То есть это не то, что мы нанесли капельку и растерли ее, да, прям вот по всему телу. Нет, нужно нанести достаточное количество, чтобы средство легло равномерным слоем и успело впитаться.
Соответственно, уже при выходе из дома мы уже защищены. Если мы наносим сразу перед выходом, то мы все равно первую порцию лучей своей получим. Вот, поэтому обязательно заблаговременно, да. Можно сейчас коварный вопрос задам? Вот смотри, мы в начале эфира сказали, что солнышко это хорошо, да, это витамин D, что нам хочется это все получить. А сейчас мы говорим, что нужно обязательно пользоваться средствами защиты для того, чтобы беречься от солнышка, да? Вот от чего именно нужно беречься? Беречься нужно как раз-таки вот от этих лучей. То есть мы порцию солнца получим в любом случае. Это же не означает, что она совсем не проникнет, да? То есть мы снижаем, ну, скажем так, как через сито пропускаем. То есть мы получим порцию лучей. Фильтруем, да. То есть не означает, что, вот если скафандр надеть, да, совсем там светоотражающий, тогда мы вообще ничего не получим, конечно же. Разве что, нагрузку, наверное, и хорошее настроение. Вот. В любом этот случае... фильтр, он помогает нам избежать фотостарения, да, чтобы у нас не началась преждевременная пигментация кожи. Вот она у каждого есть, но она залегает в глубоких слоях, и с возрастом она выходит наружу. Вот чтобы не стимулировать эти процессы, не стимулировать процесс старения, нам нужно фильтровать солнечные лучи. И вот этим хороши наши средства, потому что они содержат солнцезащитные факторы и от обоих, как это называется-то? Лучей. От обоих видов лучей, да. И А, и Б, то есть УВА и УВБ. Вот. Не все средства, не всех компаний содержат фильтры вот двух вот этих направлений. Дальше, что хотела сказать, куда наносить, да, то есть заблаговременно понятно. Сейчас еще, Танюш, одну маленькую ремарочку, да. Тут получается, что эти средства солнцезащитные, они действуют, своего рода как антиоксидант, то есть они вот этот оксидативный стресс снимают с кожи, да, когда образуются свободные радикалы. Вот за счет фильтрации этих лучей кожа не получает вот этого эффекта, да, когда она обогащается свободными радикалами. Да, конечно. Угу. Куда наносить? Куда наносить? Есть такие места, куда обязательно нужно нанести. Мне понравилось то, что в каталоге сейчас появился как раз такой вот карандаш-стик, в котором удобно носить на уши вот эту часть, да, она может легко обгореть, соответственно, мы наносим солнцезащитные средства сюда, за ухо, потому что если, например, короткая стрижка у мужчин, вы знаете, да, видели таких мужчин, у которых не только лицо, но и вот тут вот все такое краснющее. Бывает у кого вот здесь вот все краснющее. Если увидите, да, тоже наносим обязательно на нос, вот на эти места, да, это то, что, куда попадает солнце в первую очередь. То, что более горизонтально находится, да, к солнечным лучам, куда вот они падают. Выпуклые части лица. Обязательно наносим на шею и зону декольте, чтобы защитить щитовидку. А это вот в Европе женщины носят шарфы не зря, да, то есть мода на шарфы различные, красивые. Это защита нашей шеи. Наносим куда еще? Кстати, в каталоге сейчас тоже шарфик идет по акции, вообще бомбический абсолютно. Да, я такой хотела сказать, да, скажи про это. С настроением, вот такой вот красивый, да? Яркий, его можно взять по спеццене, он на втором шаге, где предложение прям выскакивает у вас. Такой создающий летнее такое же настроение, лимоны, да, яркие, лимоны с зеленью. Шикарно. И шарф, и очки, да, очки наши тоже превосходного качества, и тоже они как раз задерживают вот эти все лучи от сетчатки глаз. Поэтому вот лучше, если говорить про очки, то лучше взять хорошие очки, чем плохие, и лучше совсем ходить без очков, чем в очках некачественных. Почему? Потому что мы затеняем глаза, у нас зрачок расширяется, и при этом, если очки не содержат фильтр солнцезащитный, наши глазки получают порцию лучей в большем размере, потому что когда мы без очков, мы начинаем щуриться, у нас зрачок сужается, да, меньше количество лучей попадает. Вот, поэтому давайте думать и о зрении тоже, о нашем здоровье, поэтому астаксантин плюс хорошие очки из каталога, это будет залог того, что с вашим зрением все будет в порядке, да. Вы сегодня пили астаксантин? Я выпила утром.
Конечно, да. И еще куда? Под колени, потому что сейчас наступят жаркие дни, буквально осталось нам месяцок дождаться, да, может быть, даже раньше, неизвестно, как погода будет, и как быстро мы сможем выйти из дома. И мы наденем шорты и... Еще на пяточке, ну, на пальце вот здесь вот, даже когда открытая обувь, босоножки, да, летом, Да, когда. да. Вот именно эти места начинают, они горизонтальные стопы, да, и солнце на них активно попадает и начинает краснеть. Поэтому под коленочками сзади, на стопы. Стопы тоже очень часто обгорают у людей, как ты говоришь, да, потому что попадает солнце. Поэтому нужно обязательно носить. Наносить еще. Если открытые плечи, я сегодня специально одела такую кофточку, да, чтобы показать. Вот в подростковом возрасте у меня случилось так, что мы поехали отдыхать, ну, на природу просто, и долго довольно находились на солнце, не было тогда солнцезащитных средств таких как-то, да, вот как-то не принято было пользоваться. И у меня обгорела спина, обгорели плечи вот здесь, и у меня до сих пор конопушки здесь везде. Обалдеть. Именно вот с того момента еще, как только солнце, у меня сразу вот тут вот высыпает, да, это как раз это фотостарение произошло еще в подростковом возрасте. То есть если бы я наносила сюда, если бы были эти солнцезащитные средства и возможность ими пользоваться, сейчас была бы здесь светлая ровная кожа, да, поэтому лучше предотвратить. Бороться потом сложнее. Если мы знаем, да, в чем выходим, мы просто наносим на границе средства, там, на шею, например, да, на плечи наносим. И наносим на поясницу, особенно тоже, да, если мы там с открытой спиной, какой-то короткой майки, или мы планируем там работать, или даже надели уже купальник, прям тоже активно, очень туда солнышко может попадать. Для таких мест локальных, да, у нас в каталоге, я прям хочу сразу сказать. Яночка, привет. Рада тебя видеть. У нас появился стик. Вообще в этом каталоге мне очень понравилось то, что в линейке средства SPF 50+, SPF 50 и SPF 30. Вот и SPF 30 у нас есть вот такой вот карандашик, который как раз очень удобно носить на нос, на щеки, на губы. Кстати, да, губы тоже наносим. И у нас все наши, ну не все, но многие наши бальзамчики, помады содержат SPF-фильтр, особенно вот Giordani Gold сейчас идет со скидкой, бальзам и помады. Они содержат SPF. SPF 15, SPF 20 и бальзам SPF 12. То есть вот сейчас давайте покажу, раз уж сказала. Вот у нас эти помады. И компания прям пишет SPF 20, да, и бальзамчик, соответственно, SPF 12. Вот, поэтому тоже обращаем внимание. Но так как декоративная линейка, у нее другая функция, да, все же там больше декоративного эффекта, соответственно, под них тоже нужно наносить солнцезащитные средства. Недостаточно только одной тональной основы, и наши дневные крема, да, Лена, читаешь мысли. Мой любимый крем просто, поэтому я заложила, показываю, да, Novage. Я вообще обожаю бренд Novage, потому что это реально люксовая, качественная косметика на основе стволовых клеток растений, да, это серьезное очень исследование. Мы соревнуемся в этом вопросе с люксовыми брендами, и наши крема занимают лидирующие позиции, да, на уровне там компании Nina Ricci, Christian Dior, прошу прощения, Christian Dior, Lancome, да, Estée Lauder. И вот мы обошли, например, линейку Ultimate Lift, которая принимала участие в независимом тестировании, да, ночной крем из этой линейки обошел именно Estée Lauder и Lancome, и мы заняли второе место после Christian Dior, хотя по некоторым позициям даже опережали, да, эту марку. Поэтому бренд Novage – это, безусловно, то, чем стоит пользоваться и что стоит рекомендовать. Это продукт на основе серьезных научных разработок, это запатентованные технологии, я бесконечно этому бренду доверяю. И вот этот крем на лето в городских условиях для меня прям спасение, на самом деле, SPF 50. Однозначно. Поэтому сейчас самое время ввести это в базовый уход.
после дневного крема, да, после базового Я ухода. даже хочу сказать, здесь Вот даже такой вот крем, защитный крем крем. для рук имеет SPF 25, да, в Да, линейке да, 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 Novage. да. Тоже Да. Ручки тоже очень быстро получают свою порцию, сгорают очень быстро, потому что если там, например, в прохладную погоду мы можем надеть что-то с длинным рукавом, то руки у нас, как правило, свободны. Открытые. Знаю, что у мамочки, которые ходят гулять с колясками, да, у них руки всегда вот эти места загорелые. Вот. Что мы говорили? Что мы говорили? да, наносить говорили, какие средства использовать? Средства Какие защиты. средства Еще, использовать, еще да? вот такой вопрос еще вот Давай. такой очень важный, да? Очень многие люди, когда заказывают эти средства, и им даешь рекомендацию взять средства после загара, они задают вопрос, а зачем? Как бы, да, я беру для загара, для того, чтобы там, Можно ну, со кожа не сметаной облизала. помазать. Да, и еще второй вопрос сразу, вернее, он как первый, наверное, пойдет. Спрашивают, как бы, зачем брать средства для загара? Я люблю загорать, да, я лучше буду по чуть-чуть загорать, но чтобы на кожу, ну, чтобы золотистый цвет кожи был, да, чтобы загар ложился. А то я сейчас возьму там SPF 50, и у меня загара никакого не будет, я так не хочу, да. А вот, дорогие друзья, насколько я понимаю, если я понимаю правильно, средства от загара, да, они по большому счету средства для загара, но для правильного загара, для Да. эффективного загара. С этими средствами, конечно же, мы все равно получаем порцию загара. И если, например, мы планируем куда-то ехать, как я говорю, нужно брать сразу несколько средств. И на первый день, например, брать SPF 50, там, второй, третий SPF 30, а потом уже снижать SPF там, до SPF 20, SPF 15, но в любом случае это будет лучше. Даже, например, у нас одно время в каталоге было шикарное масло для загара. И оно тоже содержало, казалось бы, масло для загара, не от загара, но оно также содержало SPF-фильтр. Это мера предосторожности. Ну вот знаете, ну без этого просто выходить на улицу, ну как? Да, поэтому, ну, в каждом креме, даже если в нашем креме, например, в дневном обычном не указан SPF, это означает, что он содержит минимальный фактор SPF 8. То есть это вот прямо обязательно. Потому что вот в нашей линейке Optimus там не указано, да, что, например, вот это увлажняющее, есть еще антивозрастная, не указан SPF, но он там есть, SPF 8 там есть. И есть еще В специальная, хорошем дневном креме он обязательно содержит. да, есть еще прям полная линейка, господи, защитная, да, Защита и осветление против от пигментации. пигментации, да, от пигментации линеечка, которая и защищает от солнца, и осветляет уже кожу, которая получила, да, порцию свою. На основе натуральных экстрактов и технологий вот эта линейка, она содержит в себе зеленый горошек и таволгу, которые хорошо очень защищают. И здесь есть и, кстати, CC-крем, и есть также дневной ночной крем, то есть, ну, с хорошим очень фактором SPF 20, SPF 25. И в линейке Novage тоже есть Bright Sublime, да, системный уход, который направлен на те же самые цели, да, против пигментации. Есть. В зависимости от вашего бюджета вы можете подобрать себе уход. Сейчас в линейке Novage идет комплексный уход от пигментации. Вот он такой беленький, с голубенькими буковками. И отдельно со скидкой идет ночной крем. Вот такой вот хороший очень вариант. Ты говорила, да, после загара. Так вот, После да, загара, да. картина у нас. Мы подготовились, мы воспользовались солнцезащитным средством. Однако кожа все равно у нас нагревается от солнышка, да, мы получаем в любом случае какую-то порцию. Если мы хотим, во-первых, свою кожу успокоить, чтобы она не горела, это во-вторых. Во-вторых, закрепить загар. Нам вот когда нам жарко, мы приходим с улицы, мы долго были на солнце, да, что нам хочется сделать? Нам хочется в душ, правильно? Что Для мы того, едим? чтобы охладиться, бодриться. То же самое нужно нашей коже. Да, мы идем в душ, и мы наносим, например, вот такой вот желе для лица и тела после загара. Это специальное средство, это не просто крем.
Крем содержит там, да, у нас витамин Е, какое-то масло какое-то растительного происхождения. Это средство содержит также ледниковую воду и экстракт морожки, который увлажняет и понижает температуру тела на 2 градуса. Да, то есть если вы загорели... Морожка, кстати, ягода очень богатая антиоксидантами, я знаю. Очень. Ее Да, много в Швеции, да. Так что здесь у это нас ж натуральное шведское желе. натуральное шведское желе. Ты потом расскажешь, я тоже себе буду брать, ну, не знаю, как быстро, но Поделимся мнениями, да, да. поделишься. Что еще хотела я сказать? Куда наносить, когда выходить на солнце, да, то, что мы закрываем обязательно открытые участки тела, стараемся в полдень не гулять, переносить свои прогулки на утренние часы, либо на послеобеденное время. Солнцезащитные очки обязательно себе берем, уже сейчас ими пользуемся. Зачем, да, опять же, чтобы предотвратить старение кожи, образование вот этих вот складочек, которые мы начинаем щуриться, И да. складочек. Где складочек, Таня? Где ты Ну, нашла вот складочки? я вот, Я кстати, у да, тебя не вижу. несколько дней походила, но вот все равно, да, образуется. Но для этого можно просто делать массаж небольшой, да, вот такой вот точечный. Немножко расслаблять вот эту зону. Вот я вам прям самомассаж, да, то есть это не какой-то не фейсбилдинг, просто массаж, который расслабит Мы, зону. в принципе, когда утром, вечером Это уже называется делаем пальчиковый душ. процедуру, да, мы уже как бы, соответственно, расслабляем лицо. Уже Да. когда делаем системный уход, системную процедуру, здесь можно просто подольше поделать так же. Да, можно Но вот просто чистыми руками, надавливающими такими движениями. чистыми руками. Мыло за 1 рубль все включили в заказ? Я включила. Конечно, у меня руки чистые. И еще Обязательно. хотела рассказать про одно средство, на которое стоит обратить внимание. Особенно сейчас, пока сидим дома. Такие вышли потом уже с загаром. Потому что у нас есть потрясающий Слушай, автозагар. арестуют сразу, Таня скажет, вы где были, куда ездили? Все на карантине, а вы такой загоревший. Дома лежала, загорала. Автозагар. Наш автозагар потрясающий. Загар ложится ровным слоем, без разводов, без кругов каких-то размытых, если правильно им воспользоваться. Кожа покрывается золотистым оттенком, без желтизны, без какой-то, да, а вот такой красивый золотой загар получается. Если что сделать? Первое, что нужно сделать, перед использованием автозагара нужно кожу поскрабить, отшелушить, да, чтобы у нас выровнять поверхность кожи, затем нанести уже этот автозагар. Можно перед этим воспользоваться каким-то лосьоном, чтобы сгладить, опять же, кожу, чтобы ровнее автозагар лег, и сразу одежду... На увлажненную кожу, в принципе, Да, лучше ложиться загар, это да, уже проверено. распределить. И затем сразу одежду не надевать, а дать время подействовать автозагару, впитаться в кожу. И только там через полчасика, через там лучше подольше, да, ну минимум полчаса. Надо выгонять всех из дома, короче. Да. Или наоборот, Делать устраивать такое вместе. время, чтобы поблаженствовать. Можно сейчас минутку юмора внесу в Давай. наш эфир? Я подписалась на Алину Островскую, которую, вы знаете, «Орел и решка», да, путешествует, и целый год она тестирует средства Oriflame. В разных странах уже там эти выпуски есть, у нас в чатах уже они тоже гуляют. Я на нее подписалась, и вообще реально очень интересно наблюдать. И они еще с одним творческим человеком, да, с ее бойфрендом, сегодня пропиарили у нее такую акцию «Время домашнего креатива», да, не сдерживайте творчество. Смотрите, сейчас, не знаю, хорошо ли будет видно, красивая какая фотография. Смотрите, гранат, у нее обнаженная, да, одно плечо, одна грудь, и вот такое фото. Это, ну, кто-то здесь запустил такой флешмоб, что покупайте фрукты, да, делайте фотографию, берем фрукты, делаем интересное, необычное фото с хэштегом «Десерт на голое тело». И получаем призы от натурального творожного десерта «Слобода». Ну, как бы, меня зацепило тут не призы, как бы не сам конкурс, да, а идея, что
проводя время сейчас в карантине, можно вот так вот творчески подойти, да, к этому процессу. Благо, едой все запаслись. И красивое обнаженное тело не обязательно показывать вот так в сетях, прям как обнаженное тело, да, но можно делать вот такие красивые фотографии, радовать друг друга, радовать своих друзей, да, ну, покреативить немножко. Поэтому, конечно, когда тело будет загоревшее, красивое, с автозагаром, к примеру, да, это на фотках в соцсетях будет выглядеть вообще шикарно. И последний пункт, я просто добавлю, да, что наш автозагар содержит также уже гиалуроновую кислоту, которая увлажняет кожу. Вот. Она связывает молекулы воды, да, и предотвращает потерю этих молекул воды кожи, и она остается увлажненной. Это вообще один из самых ключевых моментов уходовых средств за кожей. Вот, собственно, да, что еще я хотела сказать. Про тональные основы сказали, они все содержат солнцезащитный фильтр в большей или меньшей степени. Ну вот же еще, конечно, у меня еще одна закладочка. Наша новая линеечка для волос, и здесь спрей блеск для волос также содержит UV-фильтры, которые защищают кожу от воздействия солнца. О, классно. Волосы мы тоже защищаем, об этом важно помнить, да, и мы их либо под косыночку убираем куда-то, да, под шляпу, либо пользуемся солнцезащитным средством, например, вот этим спреем-блеском, чтобы влага не уходила из волос, чтобы они оставались увлажненные у нас, живые, не истощенные. А вот еще я сейчас задумалась, у нас же в линейке HRX есть коллекция климат-контроль, да, для волос. Я не помню, сейчас есть в каталоге или нет. Нет, в этом каталоге нет, я потому что тоже искала. Здесь увлажняющий у нас, увлажняющий шампунь, увлажняющий спрей для волос, который также у нас подходит. Он содержит гиалуроновый комплекс. Вот, ты сказала, и я вспомнила. То есть вот эта розовая линеечка увлажняет волосы, содержит гиалуроновый комплекс. То есть уходовые средства тоже могут нам помогать защищать волосы. Да. И смотрите, в сторис мы выложили в сторис, как Роман Белоснежный, официальный стилист Oriflame, пользуется коллекцией. Это видео, да. Очень крутое. Ну вот, смотрите, запомнили, да, наносим обязательно средства, защищаем кожу заблаговременно на все участки, открытые участки тела, лицо обязательно губы, лоб, щеки, уши, за ушами, шея, остальные участки тела по оголенности, по степени оголенности. Вот. Дальше носим солнцезащитные очки. Красивый шарфик с лимонами. Красивый шарфик. И после пребывания на солнце обязательно пользуемся средством после загара. Вот это... Выбираем в зависимости от типа кожи. И обязательно в рацион добавляем астаксантин. Потому что он нам как раз помогает тоже бороться с вредными ультрафиолетовыми лучами, да? Помогает справляться, как это, господи, от фотостарения нам помогает, да, то есть дольше сохраняет кожу молодой, упругой, защищенной от свободных радикалов, и, собственно, очень хорошо воздействует на весь организм, и на глазки, и на все, на все. Здесь минимальная дозировка в одной капсуле, всего 3 миллиграмма, да, и вот я, например, всегда заказываю отдельной баночкой плюсом к Wellness Pack астаксантин, чтобы он у меня дома был, на те периоды, когда нужна повышенная защита. То есть, если большие физические нагрузки, то есть вы ходите в спортзал или тяжело физически работаете, да, он помогает поднять выносливость. Если у вас большая нагрузка на глаза, вы сидите перед экраном, с телефоном, да, вот как мы работаем онлайн, он помогает нашим глазам, здесь экстракт черники еще содержит, он их защищает. Если вы долго пребываете на солнце, да, или идет период каких-то простудных заболеваний, как сейчас, например, да, рост, то я астаксантин всегда употребляю дополнительно, то есть помимо той капсулы, которая есть в пакетике ПЭКа, у меня стоит коробочка, да, уже вот закончилась, сейчас там новая коробочка открою. Кроме нее всегда 1-2 капсулы я в такие периоды добавляю дополнительно. Да? Это действительно уникальные продукты, но просто нет аналогов. Смотрите наши эфиры, где мы говорили об иммунитете и о защите, там про него подробнее. На нашем
YouTube-канале, да, Oriflame, подчеркивание VIP62, там эти видео есть. Если кто-то не может найти, то вы нам пишите, мы вам скинем ссылочку прямо на конкретное видео. Ну, на эту тему мы, наверное, все, да, сегодня, Танюш? Сейчас Да, мы эфир сохраним и перезайдем, потому что будем говорить об Агилёсе. Наверное, я сейчас зайду с VIP62, да, Танечка? Давай, да. Давай. Все, друзья, не отключайтесь.